Росія палає по різних локаціях і через внутрішні, і через зовнішні, звісно, чинники, бо вже перша далекобійна зброя потрапляє точно в ціль. Ну як вони там люблять? Китай ставить нові вимоги до терористичної федерації до Путіна, але за це все надає їй звісно, і допомогу. І знову ми бачимо, як вісь зла і альянс авторитарних держав, як називається Єнстотенберг, просто таки не припиняє катити свої воєнні машини. Про це не тільки куди це все призведе. Говоримо просто зараз. Мене звати Ірина Ірина Узлова. Зі мною традиційно щобудня Борис Тизенгаузен, політтехнолог. Бориси, привет, рада бачити, слава Україні. Вітаю, героям слава. Другий день палає Російська Федерація, так точково. Ну звісно, що прилітають і дрони на Білгородчині, не тільки вони кажуть, що в них там вибухи мало чи не від Москви до Уралу. В Новосибірську бачимо, що загорівся склад з паливно-мастильними матеріалами. Повідомляє про це МЧС РФ. Ну так горить так не в року, як ми бачимо, 4,5 тисячі метрів квадратних і про причину не повідомляють чому вона горить як завжди. Власне напередодні цікаво ввечері, Так після обіду палав нафтопереробний завод Лукойла аж. Комі. Отак теж непогано, там до 1800 кілометрів. Які би то не були чинники ось цих пожеж? Ми бачимо, що Росія вже зараз вразлива і до внутрішніх, і до зовнішніх підпалів. Ну, во-первых, сезон пожару, все-таки літа. Так їм і не треба. Да, э, Ліса гарять, ніфті бази гарять. Я думаю, що в даному випадку не тільки. Др... Ну, не... То есть мы же понимаем, что релейные шкафы, например, на железной дороге российской, э, загораются не просто так. То есть там э, значит, стеклышко кто-то уронил, эффект линзы, и пошло-поехало. Поэтому ничего не знаем, это не мы, но гореть будет постоянно. Что касается... Э, вот россияне, кстати, очень интересный момент. Россияне, в принципе, не особо скрывают, что они в Европе занимаются вот подобными диверсиями. Недавно мне попался материал очень интересный. Была задержана группа людей, которые причастны были к поджогам в торговых центрах, и они должны были лакокрасочный завод в Польше поджечь. Так там абсолютно четко родственничек белорусского посла, ультраправый националист. То есть россияне и белорусы, они сейчас вербуют фактически. Во-первых, они, ин, ин, как это, короче, они абсолютно точно вместе с лавиной сбежавших от мобилизации из России они туда доставили и вот этих вот спящих так называемых агентов. Плюс завербовать сейчас очень легко и вербуют они не только своих собственных граждан, но они две две функции выполняют и Россия, и Беларусь, подчеркну. Потому что об этом постоянно пишут оппозиционные белорусские каналы, что задача Лукашенко сейчас точно так же с помощью сбежавших, во-первых, пугать Европу разными диверсиями, а во-вторых, полностью дискредитировать белорусскую оппозицию. То есть, условно говоря, сейчас привлекли криминалитет, вот, ультраправых для подрывов, поджогов, и это, естественно, бросает тень на всех остальных белорусов, которые выехали, просто бежав от режима Лукашенко. То есть вот что они сейчас делают. У них э, огромный план, там, э, состоящий из разных абсолютно аспектов, как они дестабилизируют ситуацию в Европе. Ну, соответственно, ключевая цель э, – усилить переговорную позицию и прекратить помощь Украине. І, Борис, я теж бачу цікавий матеріал видання «The Guardian», який на продовження нашої теми повідомляє про те, що через витік внутрішніх документів стало відомо, що такий собі російський фонд підтримки та захисту прав співвітчизників, які проживають за кордоном, здавалось би, та як звучить з прав фонд фонд із захисту прав, хоча які права і Росія в одному реченні сприяє розповсюдженню пропаганди Кремля у 48 країнах Європи та всього світу. Ого. Під прикриттям такої типу благодійності, ось такі вовки, в вашій шкурі займаються гібридною війною і розпалюють її осередки. Є звісно, взяти взять будь-який руський дом, яких павно в Європі, ще не позакривались. Они там вроде как для популяризации российской культуры. Это чисто вербовочное гнездо. Они туда приглашают западных партнеров, разных бизнесменов, э, обрабатывают там. То есть вот эти все русские дома, фонды защиты прав там кого-то, чего-то, все под ноль, э, закрыть. Пропагандистские каналы, то же самое. Все эти спутники, Russia Today, РИА, Новости, они же до сих пор там. Ну, Европейский Союз сейчас их запретил не так давно, но очень-очень настораживает, что никто не видит или не хочет видеть распространение этих каналов в странах Латинской Америки, на Востоке, в странах Африканского континента. То есть они там семимильными шагами. У них сейчас Russia Today, по-моему, больше всего рост на арабском. То есть мы потом не должны будем удивляться, что, Почему пропитаны российской пропагандой Ближневосточные все страны или страны Африки вдруг начнут выходить В неоколониальном порыве Анти-неоколониальном порыве И кричать Долой э, бывших колонизаторов Захватим шахты французов Там еще что-то и так далее То есть это все будет Просто их нужно вот сейчас уже Ну очень странно видеть э, Кстати вот новость шикарная Я даже видео записал ней Джордж Клуни прекрасный актер все знают его наверное он вместе со своей супругой решили охотиться за российскими пропагандистами у них очень мощный юридический фонд супруга Клуни сама юристы очень довольно известный Амаль и они сейчас что они делают они берут выискивают журна... Ну, пропагандистов российских государственных всяких каналов и помоек. И в странах, где эти пропагандисты вещают или работают, они под законодательные нормы, призывы к геноциду, оправдания войны, еще, они этих пропагандистов через суды ну, будут либо выдворять, либо штрафовать, либо сделают так, что они просто пребывать не смогут в этой стране. То есть он объявил Клуни здоровье ему пожелаем, сафари фактически на российских пропагандистов по всей Европе. Вот молодец человек. Поэтому нам тут тоже надо в этом плане не пасти, как говорится, задних. У нас есть э, для этого структуры, которые занимаются, в том числе, там, санкциями и архитектурой санкций борьбу с пропагандой вот таких у нас много структур поэтому нам бы тут может даже помочь бы связаться чем можем так сказать Ну, так, ми ж можемо, бо ми теж це сафарі в принципі в російських воєнних злочинців, які називали себе воєнкорами і різних їхніх ідеологів. Я зараз про тих, хто вже владлінчика татарської не лише про дугіну. То ми ж теж таки міємо робити операцію. От такі колаборації, ще творчі творчі пори він завжди реалізовується в житті натхненно. Тож ініціативу цю вітаємо. Здоров'я теж ми клуні бажаємо. І на ваш ютуб канал принагідно закликаю підписуватися, тому що бачите, які цікаві теми завжди знаходить бориста, що ба більше не розпові. Не лише розповідає про них, а й аналізує і радить, як вони можуть стати ще ефективнішими. А посилання на канал Бориса Тізінгаузена можна знайти в описі під цим відео. Друзі, великими синіми літерами, хто ще не знає, хто ще не заходив. Будь ласка, прошу, не пожалкуйте. Китай чому перетворив силу Сибіру-2 на Нємач Путіна, 3 як я його називаю, тому що зажадав у Газпрому газ за внутрішньоросійськими цінами. Пише нам Financial Times. та не лише ці питання обговорювалися під час візиту. Путіна до Китаю, зокрема, одне з них стосувалося українського саміту в Швейцарії. Як бачимо, Китай, ну принаймні, станом на зараз від участі відмовився. Спроби Російської Федерації укласти велику угоду щодо будівництва газопроводу сила Сибіру, Сибіру-2», яка висить у повітрі вже далеко не перший рік. Знову закінчилася провалом, зайшла в кут, тому що Китай хоче ціну на на, а, значить на газ за російськими внутрішніми цінами, що сильно субсидуються, і зобов'язуються купувати лише невелику частину запланованої річної потужки. Ужності трубопроводу, а хто ж там ще купить? Да ну, я не знаю, може Індія, і то а тут навряд чи. І третя тема обговорень посилення активності китайських банків у Росії. Такі банки можуть нагадаю і одразу потрапити під санкції штатів. Тому співпраця так і залишиться в набагато менших масштабах ніж просив Путін. Що ми маємо розуміти? Що Китай вирішив доїти уже Російську Федерацію задарма і вічно. І чи все таки вдалося Путіну, враховуючи, що це все одно коаліція ось цих авторитарних таких держав домогтися свого змус. Чи мотивувавши, чи якось попросивши Китай відмовитися брати участь в саміті в Швейцарії, чи він і так не планував? Тобто, що провалюється зараз у колаборації Путіна із авторитарними режимами, але що і вдається водночас, і наскільки ці Китай, Іран, КНДР і Росія становлять зараз загрозу західній демократії, яка нібито теж активізувалася? Ну... Да, с этой силой Сибири-2, конечно, Путину не сильно везет. Он этот проект пытается впарить Китаю уже очень давно. Особенно сейчас ему это крайне важно, потому что у него по газу там большие проблемы. То есть с нефтью он еще там справляется. И, в принципе, справ... тут как раз это удается, обходить санкции. Теневой флот, потолок, никто на него не смотрит. Схемы придуманы, потому что чем дольше санкция действует, тем... Больше способов ее обойти, придумывается. И Россия их, к сожалению, уже там придумала. Хотя, если захотеть, правда, с этим теневым флотом можно разобраться довольно быстро. То есть там даже ну, есть механизмы, но пока никто этого делать не хочет. Причем а, причем, даже закрывают глаза на то, что страны, которые зарабатывают на этом теневом флоте, Кипр, Мальта значит, Греция, большой привет, вот эти страны еще и блокируют санкции нефтяные, потому что как же они тогда будет на Тенифон э, флоте, то есть санкции против тех, кто помогает России обойти. Вот, mm -hmm. вот тут Путину удается по, по, нефтяной, по нефтяному треку, по газовому, Китай сказал э, абсолютно четко, мы тебе подкинем победу, ну, то есть она не финансовая, она чисто такая будет раздутая, политическая, что ты будешь по силе, газопроводу «Сила Сибири-2» какой-то объем газа прокачивать, но это просто для того, чтобы он не консервировал сейчас месторождение, чтобы что-то куда-то отправлять. Конечно, в полном объеме Китай через «Силу Сибири-2» не будет закупать у России газ. Почему? Потому что даже по сверхвыгодным ценам, потому что тогда Китай будет зависеть. Вот чем больше процентная доля российского газа в закупке, тем больше зависимости. И Путин в один момент, мы же видели, как он может там открыть вентиль, закрыть mm -hmm. сказать. А теперь вот такая цена, пересмотрели. Но ну, в общем, поэтому Китай диверсифицировал риски. Он газ закупает там в разных в Афганистане и в России. Вот. Ну а Путину какая-то хоть какая победка. Ну вот заработал с сила Сибири 2. Но пусть пока радуется. Что касается других представителей клуба диктаторов, да. вообще мы видим сейчас очень скоординированную систему расшатывания и с попыткой там какого-то даже обрушения цивилизованного вот этого западного конгломерата. Обратите внимание, сразу все представители клуба диктаторов активизировали и поднимают синхронно. Поднимают градус. Россия ядерные учения вместе с Беларусью проводит, Китай проводит учения вокруг Тайваня, угрожая. Вот вышло заявление, что с силой э, прекратим стремление к независимости. Дальше. Параллельно с этим, мелкие пакости. Россия то появляется закон о смещении границы в Балтийском море, то исчезает, воруют. Э, вот эти буи, которые разграничительные с Эстонией на Нарве. Дальше невиданная активность мигрантов на границе с Польшей и Литвой. Они толпами бегут, ранения получают пограничники польские и литовские. Лукашенко выполняет эту задачу по дестабилизации. Задача, причем они сейчас настолько циничные, штука сейчас всегда были они из Палестины, в большей степени сейчас мигрантов, пригоняют, дают им какую-то надежду, мол, попадете в Европу, а потом говорят, вот граница, беги. Плюс там же, конечно же, провокаторы со стороны Беларуси, ножи в ход идут, ну и так далее. Северная Корея, мало того, что стреляет периодически, запускает там какие-то пуски ракет, делает, так теперь отправили на воздушных шарах Пакеты с бытовым мусором. Казалось mm -hmm. бы, в Южную Корею. Казалось бы, ну что это за такая странность, да? Какой-то бред, вообще 600 шаров, 600 мусорных пакетов, там бытовой мусор, окурки какие-то. А на самом деле mm -hmm. это совершенно не шутка. То есть, mm -hmm. по большому счету, в Южной Корее показали, что вот сейчас это мусор, а завтра там все что угодно: биологическое, химическое, какое угодно. В во времена Первой мировой войны вот на этих воздушных шарах запускали и э, различные штаммы, и э, организмы, которые должны были урожай уничтожать. Ну то есть это все Ким Чен Ын показал. Я сейчас просто мусор 600 шаров, а потом у вас на, на голову вам посыпется что-то, от чего вам станет очень плохо, или вашим посевом. Поэтому у них там идет битва бесконечная. Южная Корея через громкоговорители разносит пропаганду туда, в сторону границы. И это бесит Ким Чен Ына сильно, потому что у него же там люди вообще не отрезаны от мира. Там только главное государственное телевидение и все. Ни о каком интернете речи не идет. То есть синхронно клуб диктаторов сейчас начинает наращивать вот эту свою пакостную активность. Плюс Китай, который говорит, что мы, мол, России не помогаем, никому оружие не поставляем. Оружие не по... вопрос надо иначе задавать. Микросхемы поставляете, да. платы поставляете, да. которые используются в оружии. Вот так надо ставить вопрос. Конечно, танки не едут на платформах с, с китайскими флагами. Конечно, нет. Вот надо иначе ставить вопрос. Поэтому здесь нужно ожидать сейчас еще большего обострения по всем. Фронтам, видите, как синхронно визиты идут э, диктаторов друг к другу. А Путин в Северную Корею должен посетить в ближайшее время. И они там согласуют следующий виток эскалации. Но в этом во всем да. есть позитив. Наконец-то Украина получила разрешение, пусть не всем, чем можем, но бить по территории Российской Федерации. Это переломный момент, тут неважно, Точно. на 10 километров мы ударим, на 40, будет это от Хаймерса снаряд или Storm Shadow uh -huh. по аэродрому в Курске прилетит, или Скальп, неважно, все. Уже найдены обломки снаряда от Хаймерса, на На Білгарочні це підтверджував осім дефендер-аналітика. Також Forbes нам уже пише, що одразу після дозволу США бити по території РФ з Сусхаймерс рознесли збройні сили РФ на Білгорочині і вчора читала велику публікацію за Washington Post, який пише про те, що правда 17 днів знадобилося Байдену, аби врахувати всі ризики і дати це добро, скасувати обмеження бити зброю по території РФ. Ну я подумала 17 днів та направду 3 роки, третій рік повномаштабної війни на це знадобилося. Так ну може трохи менше. Водночас ми ми так бачимо, що вони теж підтверджують свої публікації. До речі, що по Білгородщині прилітали вже. але це точно нічого страшного, що не так глибоко, не всім, чим тільки можна. Це точно вже переломний момент. Чи все таки ще є нюанси, і оцей згаяний час? Бо дехто з аналітиків вже каже, що запізно і замало чи ні. Ну, понятно, что нам бы хотелось, чтобы нам сразу дали все, что мы хотим, и мы бы уничтожили бы Российскую Федерацию, дошли бы до Москвы там, и так далее. Ну, конечно, бы нам так хотелось. Просто мы понимаем, что есть у кого-то фантомные страхи, у кого-то они завышены, у кого-то наоборот, они уходят э, потихоньку. Страхи ударов ядерным оружием, что Путин ударит. Вот сейчас, вот сейчас, почему я сказал, что это знаковый момент? Они, россияне, обещали сто раз, что если прилетит, будет западным оружием удар, у них даже в доктрине написано, если будут э, ракеты или баллистические, все, это ядерный удар ответ. Вот сейчас просто смотрит, ничего не будет. И Европа, которая там, ой, он же ударит, он же ударит, она сейчас, и те, кто принимают решения, те, кто боятся, они сейчас это своими глазами увидят. Украина бьет по территории России, Медведев продолжает орать, вырываясь из своего детского кресла. Но ничего не происходит. Все. И вот это будет... Вот почему переломный момент. Смотрите. Угу. Поэтому вот... А дальше уже... А дальше вот F-16, да, там мож, могут уже сбивать цели над Россией. Патриот уже может сбивать цели над Россией. Это совершенно иная... Uh, ну, Наверное, иной этап войны. Будемо на це сподіватися, конечно. тому що тепер вони, ми не можемо казати, що по суті російські окупанти тепер на своїй землі як в тирі? Ну хотілося б, як в тирі, то якщо б у нас було достатньо количество і и причем ну, такого атака на 290. КМЭ. Вот тогда бы они были как в Тире в 300-километровой зоне. И то, это нам нужно было просто пуски делать прямо от границы. Это тоже небезопасно. То есть как в Тире, но пока еще не на всей территории. Вот Путин хотел какую-то там буферную, буферную, санитарную зону. Сейчас ему быстренько ее обеспечат там. Отримає та вже їхні ж пропагандисти. Там одразу ще в четвер минули вже малювали мапи на те, як далеко можуть влучати західним озброєнням, і на те, як далеко будуть бачити ASC-890, які будуть наводити на цілі, надані Швецію, а літаки F-16, допомагати в цьому. В як в тирі вони видається, і принаймні точно як в сафарі одне на одного продовжуються міністерстві агресії Російської Федерації. Там зараз, зокрема, в департаменті по забезпеченню Держоборонзамовлення проходять масштабні перевірки, не виключають спостерігачі, які знайомі з ситуацією, наближені до перших джерел, що будуть чергові затримання, будуть чергові обшуки, чергові арешти і справи. Окрім того, повідомляють теж джерела російських. Так званих телеграм-каналів, зокрема бріфу, про те, що новоспечений очільник рахункової палати Боря Ковальчук, який власне вже теж Ковальчук, все там окупували. Про що ми говорили, намагається зараз налагодити а, спів, а, такі заємини з силовиками, аби збільшити вплив свого відомства. Поки в нього це не вдається, але хоче Ковальчук, щоб якраз матеріали більшості перевірок, які проводить рахункова палата, і не тільки ставали приводами для порушення гучних кримінальних справ і гучних відставок. Сафарі триває і всередині. не что не зупиняются. Мы думали о Щухлах, вылевет Ставока, они? Типичный, типичный просто передел сфер влияния. Mm. Понятное дело, что ни про борьбу с коррупцией речь не идет. Просто пришли новые, меняют свою вертикаль, там сопротивляются интриги, расследования, кому-то кто-то папки подбрасывает, друг друга сливает. Ну, в общем, плюс имитация параллельно, как будто имитация борьбы с коррупцией, пришел новый. Министр сейчас он, значит, там все поможет. Нет, будут вот это как раз наоборот хорошо. То есть те, кто воровал до этого, может быть, в большей степени останутся, но придут новые, не наворовавшиеся особо. Вот и бы дорвутся, как, как кто-то из наших говорил, как в последний день. да? Потому что все же меня, меняется, течет, все меняется. Завтра могут уже и этих снять. Надо быстренько косу заточить и на наскердовать там нормально всего поэтому хороший хороший процесс для нас пауки в банке а, друг друга подсиживают генералы ну и плюс они полностью же для себя нивелируют вот эту всю генеральскую там какую-то припорошенную славу то есть вот реальные генералы полковники их тащат в Лефортово, тащат еще куда-то вот вам в честь вашего российского офицера. То есть, пока вы там э, россияне за денежку бесславно погибаете, ваши генералы миллиарды крадут. Ну вот давайте воюйте дальше россияне. Але і це ж плине і на поле бою, тому що зачистка генералів, хай вони і крали, але хоч вони якось орієнтувалися, хай не військові справи на загал, хоча там не треба недооцінювати, були такі, що й фахові. Да? але корупціонери там всі забирають цих прокорумпованих, але фахових на заміну очевидно, що знайти нікого не зможуть, і це матиме вплив не лише на перерозподіл їхніх сфер впливу, а й на диспозицію на полі бою, я Так розумію, хай не сьогодні завтра, але тим не менше. На поле боя навряд ли, потому что все-таки Генштаб остается там с теми же людьми у них. А вот эти вот все тыловики, которые на оборонзаказах, они никакого отношения к полю боя не имеют. То есть, поэтому насильно на поле боя это не, не повлияет. Вот когда Суровикина под каток бросили, вот это была хорошая история. Его, я так понимаю, поломали просто и, и морально. Его не жалко, но сам факт, что он с боевым опытом был, с сирийским боевым опытом, потом с боевым опытом у нас э, на войне. Поэтому вот те, кто с опытом проб и ошибок, пробы и ошибки прошли, вот этих, это самые, наверное, ценные для них кадры. Поэтому вот это по ним как раз и нужно. Они тоже коррупционеры, поэтому я считаю, что... Но Помните, мы с вами говорили, что Путин обязательно дело генералов создать. Это и не это оно. Вот, вот, вот это уже похожий какой-то сигнал. Он потом скажет, из-за этих генералов эти проворовались, командующий флотом украл там что-то. Вот они все их поставят к стенке, потому мы не захватили Украину. Вот так вот. Зрозуміло, і Бориса, я ще зазвичай ми не повертаємося. Але тим не менше, просто ми там продовжили тему вже про те, що полетіла західна зброя по території країни агресорки. Але ще не уточнила я питання, яке теж від учора мене непокоїть, бо на загал воно вже… Таке наповнене конкретними меседжами і здається планом до дій. А міністр оборони Китаю після якого звати Цзюнь, після зустрічі з міністром оборони Шалойдом Остіним. Здавалося та оцього розблокування після скандального візиту Ненсі Пелосі до Тайваню наприкінці літа 2022 року, коли припинилися фактично військові комунікації між штатами і з Китаєм, що теж непокоїло багатьох інших гравців у світі. От вони ніби поновилися, ніби вони поспілкувалися. Остін каже, з суботу ввечері будемо комунікувати. Виходить. В неділю в Сингапурі міністр оборони КНР Дун Дунцюнь і каже, що Китай здійснить рішучі дії, щоб обмежити незалежність Тайваню. Ось так. Це вже сигнал до того, що вони не полишають своїх планів військовим шляхом повертати Тайвань в родную гавань. Як вони думають? Ну так это, я думаю, що це всім зрозуміло, що рано или поздно вони підпримуть эту попитку. Некоторые даже говорили, що це могло пройти зараз, вот в момент учений масштабних. тут ведь понимаете как тайвань то независимым не признали практически никто ну то есть соединенные штаты в том числе говорят что придерживаемся политики единого китая ну вот тайвань там ну, несколько каких-то небольших государств э, признали то есть по факту все э, говорят что ну это да это как бы единый китай но не совсем единый да поэтому э, тайваню тяжело и э, но и даже с экономической точки зрения, учитывая глобализацию. То есть 80% вообще всех этих чипов, плат, без которых ну, мир не может просто, производятся в Тайване. Вот нам бы опыт изучать в этом плане. А то, что Китай где-то там 27-й после реформы армейской или 28-й год предпримет эту попытку и получит санкции, но точно ну, ну и, и кстати, это очень будет сильно зависеть от того, как из войны выйдет Путин. Если он выйдет ободранным, у него еще потом будут э, внутренние сложные процессы в стране, Россия еще начнет разваливаться, какие-то э, гражданские в, междуусобицы, тогда сто раз надо будет подумать, а нужно ли потом вот таким же вылезти после санкций жестких? А если Путин выйдет бодреньким таким и скажет, мы все добились, мы молодцы, вот тогда это будет сигнал всем остальным всем, диктаторам, да. что да, потерпеть пару-тройку лет, ничего, э, голыдьба затянет пояса, биомасса немножечко подвымрет, ничего страшного. Зато решим все свои вопросы. Ой, Борис, я мала в суботу бесіду з Мазіаром Іаном, це експертом з іранських питань. Він каже, що Іран насправді, який більше 40 років під санкціями, навчився під ними жити і виготовляти даглі і все. Тому тому так це буде сигналом і меседжем, Ми це розуміємо. Головне, щоб всі всі західні союзники це теж розуміли. А не як Сіярто каже, Україна воює не за нас, а за себе, та ні, дорогенькі, Це сьогодні вони посміхаються і кажуть, що ви наші друзі. Так, завтра вони розвертаються, йдуть вбивати І друзів, і братів, і Росія, і Іран, і КНДР, і Китай. Всі, всі на одне Диктаторські режим. Я права да, так, Іран не просто навчився жити. а ще, смотрить, як зацементували режим свой. То есть они и создали кучу прокси, которые теперь там житья не дают на Ближнем Востоке. Эти Хамасы, Хуситы, Хизбалла и все остальное. Поэтому Стовісоні да не ні не біть диктатора. Да, тому що треба відрізати всі голови і, і хвости, щоб воно не виросло заново. Тому що ось вони масштабуються і отак, от як один одного, просто а, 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 воно не тільки повертається, а ще й розмножується. Ну будемо бить. Дякую дуже, Борисе. Дякую безмежно за цю розмову. Як завжди глибоку, компетентну і багато аспектну. Спасибі вам. Побачимося вже завтра, друзі. А ви підписуйтесь, будь ласка, на YouTube Бориса тізінгаузен. Якщо хочете знати більше, ви бачите, що відповіді на всі питання ми тут шукаємо і знаходимо їх. Як видається, дякую вам за вашу активність і підписуйтесь на Ютуб 24-го, будь ласка. Нас уже майже 7 мільйонів. За що ми дуже вам дякуємо. Бережіть себе! Вірте в Збройні сили України! Побачимось і переможемо!